Приветствую, друзья! Как всегда времени на фото-видео отчеты не хватает. Но это не значит, что мы ничего не делаем. Обо всем по порядку. Благодаря нашему осередку Шелутковских Бергинь, берегиням Змивскую и Слобожанских громад, а также Юрию, отдали на три направления четырем подразделениям, а именно 92 и 56 бригадам. НГУ «Спартан» и 406-й бригаде морской пехоты 100 квадратных метров гидро-теплоизоляционного материала, 170 пар рукавиц, 14 антидроновых плащей, 7 маскировочных сетей, комплект отстрелянных плит для бронежилета, 700 метров рыбацких сетей, 11 подушек, 5 ковриков, продукты питания, противомоскитные спреи и многое-многое другое. Благодаря Ксенії 61-й мобільний госпіталь отримав 5 ящиків средств личной гігієни для ранених бойців. Ми лікарі мобільного госпіталю отримали від волонтерів засоби особистої гігієни для поранених. Хочемо виразити вдячність всім небайдужим, хто долучився до збору, а також громадській організації Віпікар і Ксенії Рябіновій, яка нам допомагає вже не в перший раз. И еще раз разум для Мы искренне благодарны каждому из вас за поддержку сил обороны Украины. Не стойте в стороне, помогайте нашим защитникам. Слава Украине! Героям слава!